Всем добрый день! Я всех приветствую на своем канале. С вами Татьяна. Приморский край. У нас по-прежнему ливни. Это уже третий тайфун. Вот сейчас небольшое затишье произошло. Все равно крапает, конечно, такой дождик неприятный, мелкий. И такой прям частый-частый. Но надо управляться, идти до курочек. Из-за такой погоды приболели мои курочки. А они чисто породные, ливенские, ситцевые. Еще у меня голошейки есть, но они, вы знаете, скорее всего, иммунитет другой у голошеек. Они это все стойко переносят, погоду такую, непогоду точнее. А ливенские приболели, начали чихать некоторые. Потом теряется у них голос, начинают хрипеть. В Приморье некоторые районы затопило, по крышу вода была домов некоторых, до окон. Там ниже ролик у меня есть, кто хочет, посмотрите, какой кошмар. Люди еще от того не успели опомниться. Мебель вся пошла в негодность, все пошло в негодность. Кучи там мебели, все повыкидали на дорогу. Собирают машины, КАМАЗы. И третий тайфун. Ну, этот, может быть, потише будет. Но МЧС предупреждала, что будет тоже сильный тайфун. Поэтому уже ждем и со страхом. У меня так такая обстановка уже. У нас два дома вместе. Вот этот с профнастила, это мой дом. А рядом другой дом. Такая уж постройка получилась в жизни. И вот смотрите, где фундамент. Мой фундамент, особенно тумбочный, в углу. И уже достает фундамент. Скоро, как говорится, если будет так лить, то опять у меня будет появляться чуть ли не на полу вода. В прошлый раз, чтобы вывести воду, видите, уже даже там в канавке вода из-под дома, пришлось все вот это вот разрушить нам же самим, плитку убрать, чтобы сделать колею, чтобы спустить воду из-под дома. Вот мои пивуньи кукокают, гребеш, вон чихает одна, за ней петушок начал голос терять. Вот этот вот петушок, их у меня два. Поставила им воду с лекарством. Сегодня была в ветаптеке. Ветврач сказала, говорит, сейчас, говорит, сплошь и рядом. После таких тайфунов болеет птица. Вот. О, слышите? Чихает и как бы ларингит или фарингит. Вот. Оказывается, это бывает тоже и у птиц. Такая же беда, как и у людей. Решила их сегодня не выпускать. Сейчас поставлю гнездо, где бы они несли яйцо. После антибиотика нельзя, конечно, это яйцо принимать в пищу. Поить сказали 3-5 дней антибиотиком. О, слышите как? Вот такая вот напасть. Дала им овса. Накидала яблочек, травы мелкой. Они там повыбирают сами. Принесла им капустный лист и отдынь. Объедки. Они все это съедят. На день им на 2 хватит. Вот оно мягкое все, эти дыни. Яблочки, они прям целиком их пивом раздалбливают. И ничего не остается. Особенно одна сильно простывшая. И петушок немножко. Вот она, которая на заднем плане. У меня 2, наверное. Сначала я не поняла, что это.
Вот такие вот вещи бывают у кур. Водички еще не притрагивались, вижу. Ну ничего, покушают, потом попьют. Но как кушать, так кушают все. Это уже хорошо. Молодняк мартовский возле них, сарайчика. Им как бы нипочем. Вот они подбирают, хотя уже их накормили. Хвосты поопускали от дождя. Все мокрое, везде лужи, везде грязь. Это ужас какой-то. Хорошо, что мы это место в этом году камнем забросали. 2 машины камня крупного. Так бы тут вообще тонули бы по колено бы. Ну вот стоят, выпрашивают еще. Петухи голошейные. Вот эти вот белые. Это не чистая порода. Это петух был голошейный, чистопородный. А курочка декабл. И вот получились такие цыплята. Красивенные. Гребни огромные, как у декабла. Петухи ранние. И они уже покрывать собрались кур. Едят очень хорошо очистки от арбузов, от дынь. Где семечки выдалбливают, где саму мякоть. Вот яблочки едят спокойно. Мне нравится, когда куры не переборчивые. Вот курочка тоже стоит, голошейка. Это петушки, а это курочка. Тоже петух голошейный, а курица была декабл. Получилась белая голошейка. Красивая. Мне так она нравится, она единственная. Вот видите, уже петух неравнодушен. Вот этот самый большой петух, он достает всех. Хозяин такой, загоняет в сарай. Казалось бы, мартовский, а такой противный уже, а? И вот сейчас тоже опять идет до курицы. Уже на нее косится. А эти, друзья, будут 5 дней сидеть закрытые. Буду пропаивать антибиотиком, витаминками и подлечивать их. Надеюсь, погодка у нас в лучшую сторону нас порадует. Хватит уже. И так залили тайфуны. Остались без картошки, без овощей. Картошка у нас сейчас 120 рублей килограмм. То бишь получается ведро 1000 и 1200, 10-литровая. Овощи тоже в цене ужасно. А то, что у людей потонули огороды полностью, машины, дома, выплачивают, мне сказали, 2000 за потерю огорода и 15 тысяч за потерю мебели, то есть имущества. Вот представьте, какие копейки выплачивают. Это просто уму непостижимо. Что ты купишь за 15 тысяч? Даже телевизора не купишь. А кровать сейчас тоже не купишь за такие деньги. Сейчас кровать я смотрела в мебельном. 40 тысяч с матрасом. Съездила за лекарством. Врач Энерофлон выписал курочкам моим 10%. Написала здесь мне, как пользоваться. 1 кубик на литр воды. И смотреть за состоянием их. Это антибиотик широкого спектра действия. Действует, она сказала мне, на гортани, чтобы кашель ушел, на воспаление легких, если они простудились действительно на таком страшном дожде. Не просто дожде, у нас ливни. Поэтому буду сейчас разводить. Разводить только в пластиковую посуду. Вот я 2,5 литра им налила воды. Соответственно, высчитала, сколько нужно лекарства.
Сразу цвет воды меняется, такая желтоватая. Ну, будем ждать теперь результата. Ну, в пределах 3 дней обязательно нужно пропоить. А там посмотрим. Вот мне нравится нестись в гнездах. Гнезда такие шикарные. Вот в укромном уголочке, на травке подгребли себе гнездо, сделали. И со вчерашнего вечера нанесли нам яичек. Сейчас пойду в следующий сарайчик схожу. Там уже кричат. Здесь тоже вот декабл снеслась, беленькая. И пошли 2 голошейки. Одна лысая гнездится. Вот когда она уже обрастет, не знаю. А вторая нормальная. Давала уже аперин, витамины такие, для того, чтобы росло перо. Всевозможные витамины. Вот до сих пор квокчут. Вот эти вот 2 квокчут до сих пор. Воруют у друг друга яйцо. Если какая-то курица снесет, видите, начинает перекатывать. Одна у одной. Воровать. Сейчас еще одна на другую сядет верхом. Хотят парить яйцо, как раньше в народе говорили. Куры сели парить яйцо. Не высиживать, а парить. Это мне так моя бабушка рассказывала. Вот они, 2 подруги, уже, наверное, 2-й месяц сидят. Выгоняю, что только я уже не делаю. Как такая лысая пойдет у меня в зиму, я тоже не знаю. Вот яйцо декаблы снесла белое. Сейчас они будут его делить. Кш-кш-кш-кш-кш. Ну вот, как вы здесь поживаете, подросточки? Курочки, петушки. Немножко оставила себе, чтобы порода не ушла. Покупать потом дорого, опять обзаводиться. А так свое. Вот тоже молодняк ливинских. Такой хороший комбикорм первосортный. Рост. Не хотят есть. Просят зерно молотое, кукурузу. Подавай. И траву какую попало тоже не хотят. Чтоб был только молочай, лебеда, щерец